Приветствую. Это не BMW. Е46. Короче, предыстория такая. Колесо снял. Все валяется. Еду я вчера, на своей BMW. И у меня заднее колесо. О, слышно? О! Как заклинит! Прям на ходу. Ладно, хоть тихонько ехал. Как долбануло, я аж охренел. Машина аж подпрыгнула. Такой удар был. Думал, что за хрень. Вышел, посмотрел. Думал, в днище, может, что-нибудь ударило. Снег. Да, это все-таки все. Позырил, все нормально. Ладно, думаю. Открыл окно, тихонечко еду, слушаю. А у меня тут скрипы появились. Едешь, на скрип, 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 скрип. Вот такой вот. Надеюсь, слышно было. О, опять скрипит. И вот этот скрип постоянный. И потом еще один раз. Точно такая же хрень была. Короче, сейчас сниму суппорт тормозной. Сниму барабан. Он уже почти хочет сняться. Почти. Он уже начал прокручиваться. О, ступица стоит. Я тут все уже отвертел. Так, снимаю суппорт, короче. Тут две направлялки сзади него. Звездочки. Скоба. Все, он в руках. Там вниз. Ладно, сейчас сниму, покажу. Короче, вот такая вот ситуация. Почему не подшипники? Потому что шума от подшипников никакого нету. Все чистенько едет, машина нормально. Мне кажется, вот там в колодках что-то надо снимать. Барабан. Ну, тут совместно идет. Это просто тормоз. А ручник там внутри колодки стоят отдельно. В нем. Вот такие вот пироги. Короче, сейчас снимаю все и покажу. Так, ну вот все открутил. Так, направлялки. Торекс на 45. Пробочка улетела. Ладно, хрен мне. Снял этот скоба. Головка на 16. Все нормально открутилось. Все. Оба. Вот оно и причина. Почему? Ёптать. Я уже загнула. Сейчас я позырю, что тут. Ебать. Ебать. А вот что скребло. Вот она нижняя. Стоит на месте. А верхняя она должна быть вот здесь. Ее ставишь. Вот эту подводишь. Так вот раз. Ее туда загоняешь. Пипец, колодки погрызла, короче. Вот она и тут мне сжала. Что-то тут, короче, как-то пружинка не так идет еще. Интересно. Пружинка, по идее, тут, что ли, стоит? Ну да. Пружинка вообще не отсюда. Снизу что? Снизу ни хера нет. Вот это, кто не знал, натяжник. Ручника. Ручник можно здесь подтянуть. Пиздец, как так-то? Короче, надо новую эту хрень заказывать, походу. Не полный капсда. Вот она и клинила колеса-то. Здесь еще походит. Вот такие вот дела. Не знаю, снимать, не снимать, какой смысл показывать. Сейчас пока я закажу это все, придет через неделю. Туда-сюда, надо сюда пружинку заказать, эту фигню новую заказать. Не гнилая даже. Целый этот. Охренеть.
Пока эту хрень закажу. Сюда пружинку надо нормальную заказать, чтобы ручник можно было отрегулировать. Время это все время. Не знаю. Но это будет типа первая часть. Потом уже буду показывать сборку. Короче, вот такая вот фигня бывает. Из-за этого и клинило. Видимо, куда-то тут попадало. Как-то. И клин хватало. Надо все это как-то скидать, чтобы ничего не потерялось. Есть любители походить тут. Под машину надо кинуть сюда хоть что-нибудь, чтобы оно в домкрате не стояло. Вот такие вот, короче, пироги. Ладно. Всем тогда пока. Удачи. Подписываемся на канал, ставим лайки. Сборочка уже будет следующее видео. Ну, имею в виду, как придут. Так я запишу видос. Как собрать. Как отрегулировать эти колодки. Колодки-то вообще новые, вон. Вообще не грызанные ни разу. Да. Да. О, тут эта хрень, кстати, раздрочена еще. Что-то как-то печально. Где она так и должна быть. Ладно, все, всем пока. Давайте, удачи.